Еще одно современное решение – это двери скрытого монтажа. На сегодняшний момент установлена дверная коробка, сделана ниша под плинтус скрытого монтажа, он будет подходить позже немножко. В скором времени выйдут маляры, установят здесь кусочек гипрока, все заштукатурят, замалярят, и этой щели не будет. Сегодня мы делаем плиточные работы, подходим откосами с внутренней стороны плиткой, делаем запилы под 45, поставили кусочек гипрока, чтобы эти запилы под 45 не бились до окончания ремонта. Вот такое вот классное решение, современное.